Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Вартвия. Ну что, я здесь вижу Зевс, Джакира, Лич. А знаете, что это значит? Это значит то, что я хочу попробовать сыграть на драконах плюс магах через Зевса, Керри, плюс. Ну и плюс этого хватит, я думаю уже. А то я как-то слишком много перечислил, поэтому драконы, маги, Зевс, 12 уровень, все как мы любим. На самом деле можно было бы через рыцарей начать и не париться как бы. Я думаю, рыцари неплохо затащатся с самого старта. Хотя... Кто знает? Правильно? Я думаю, да. Но драконы маги, в принципе, были бы неплохие здесь. Я бы даже сказал, шикарные. Пока мне, в принципе, приходит именно так. Непонятненько. Или убрать рыцарей, или не убирать. Ну, не убирать рыцарей. Эх, короче, я не знаю. Но по-любому здесь будут охотники нежить. По-любому. Я уже более чем уверен, что здесь со старта будут охотники нежить. Вот по-любому. Не знаю почему. Ну, точнее, знаю почему. Все хотят на новом герое поиграть. Все думают, что их так, ну... Короче. Это сейчас топ-1 мета. Нежить в любой вариации. Либо же через охотников, либо же через обычную нежить. То есть это сейчас топ-1 мета, грубо говоря. Контрить ее, конечно же, легко. Но там уже будет зависеть от вашей удачи. Вот на 110% говорю, что это зависит будет от вашей удачи. Будет хорошая удача, проблем не будет никаких. Будет плохая удача, ну, что ж. Возьму клевер, я его не хочу скипать. Я бы на самом деле даже вот эту вот змейку бы взял. Было бы вообще идеально. Но змейки нет. А змейки нету. Я думаю, а через кого лучше все-таки начать играть? Пока просто не совсем понятно, через кого лучше начать играть. Я бы в идеале сыграл бы лучше через рыцарей. Или не через рыцарей лучше. Не знаю. Посох забвения. Если играть через магов, то этот предмет мне не особо нужен. Хотя, чем черт не шутит? Давай-ка сюда этот посох, а? Я, наверное, как-то так сделаю. Мне кажется, две панды будут сейчас поярче. По крайней мере, я так думаю. А как оно по факту будет, это уже вопрос. Ладно, через рыцарей, похоже, мне не получится сыграть. Две панды я поставил чисто из-за того, что у них есть пиво, которое они могут накинуть. И тем самым дать миссы. Ну, плюс, соответственно, какая-то способность юзнется, то вот будут... Только, пожалуйста, кинь в панду лоу хпшную. Ой, спасибо тебе, боже, какой ты идеальный снайпер. Вот просто молодец. А можешь промазывать только? Можешь. Ну, опять тут будут охотники. Одни, вторые. Я уже просто... Не знаю, они настолько их часто стало видно, что прям уже аж телипает иногда от них. Иногда. Не часто, но иногда телипает от них. Бесит невменяемо. Можно было бы, конечно, нежить собрать. Хотя тут нежить уже у чувака собирается. Муэрта мне не пришла, поэтому такое. Если бы мне Муэрта пришла, то было бы совершенно иначе. А тут Муэрта мне не пришла, и все. И все, и на этом закончим. Да не, лучше драконы магии. Как-то драконы магии мне больше нравятся, хотя их контрить, ну, как два пальца об асфальт на самом деле. Чуть-чуть вынести, да, чуть-чуть, еще чуть-чуть. Парочку, еще парочку фигур, ну, пожалуйста. Обидно. Инча все. Все мои старания только что взяла и улетучила. Ну и ладно. Уж больно-то и хотелось. На самом деле можно охотников собрать. Нежить, охотники. Ну, мне просто нежить идет неплохо. Не идеально, конечно, но нежить, в принципе, неплохо идет. Но, в принципе, здесь есть драконы. Посмотрите, раз охотник, два охотник. Тут нежить охотник. Ну и у меня, в принципе, нежить идет. И отказываться от нежити, как бы, ну, попахивает ошибкой. На самом деле, мне вот этот клевер уже бесполезен. Тут мехи, гоблины.
Жалко, острые наручи мне не упали. С острыми наручами было бы все попроще. Кунг-фу. Панда, пиво усилилось. Ну на кунг-фу играть такое. Вот фуловый охотник уже здесь собрался. Ладно, я не буду через него играть. Кунг-фу еще можно как бы поставить. Кунг-фу еще как бы реально можно поставить. А вот... Хотя... Нужно было бы через просто орков сыграть. Чувствовать себя более чем уверенно. Более чем хорошо. Рыцарей можно поставить. Кстати, рыцари. А почему рыцарей я не ставлю? Можешь реально рыцарей поставить. Банши есть еще, кстати. Банши я особо не хочу сейчас видеть. А вот через такой билд можно было бы сыграть. Можно было бы реально вообще рыцарей поставить. Хочу ли я рыцарей поставить? Давайте подумаем. На самом деле можно было бы сыграть через рыцарей, но я бы 100% не выносил бы охотника. Сейчас нежить мы уберем. Вот этого уберем. А рыцаря мы на всякий случай поставим. То есть, как я сейчас вижу свой билд. На самом деле можно было бы банши скипнуть. Хотя банши тоже сильный персонаж. Если в двойку придет тот или тот персонаж, это же будет очень сильно. Боже, Омник не успевает закаситься, тот не успевает ничего сделать. Муэрто. Ну вот нежить мне сейчас идет. И что вы мне предлагаете? Сыграть на нежити? Тут охотники 1-2 и нежить еще сверху. Тут... Ну, лучше, наверное, маг-дракон. У меня есть впечатление такое, что лучше маг-дракон. Так, ману давай тебе запихнем и как-то сделаем вот так вот расстановку. Потому что что-то в последнее время ты меня сейчас не особо радуешь. Маг-дракон просто это стабильность. Я тогда смогу в идеале выносить вот этого персонажа вообще в легкую, если ко мне будет приходить все как надо. Просто у меня две нежити тут и Муэрто еще сверху. И рыцари приходят. И Лина. Ладно. Пока так. Пока так. У меня что-то есть впечатление, что так будет лучше. Можно было бы продать их еще двоих. Да, их продам, поставлю так. Ну и тебя пока скипну, ты пока не нужен. Можно Лину будет покерить немножечко. YouTube стрим ведешь сейчас? Нет. На запись. Так. В чатике задали вопрос, веду ли я сейчас стрим, то нет. Сейчас нет, но на запись веду. Но на запись, но... Охотники. Нежить это, конечно, сильный билд, не спорю. Вообще ни разу не метовый. На самом деле они надоели уже своим вот этим вот билдом. Охотники нежить, охотники нежить, охотники нежить, охотники нежить, охотники нежить. Везде, во всем охотники нежить. Вот, не знаю, я сыграл... Вот напишите в комментариях, может у вас такая же тема. Сейчас в каждой катке я вижу билд, это охотники нежить, нежить, через охотников и тому подобное. Короче, любые вариации нежити есть. Мама, я звезда. Отчасти да. Отчасти да. Короче. Маги дракона здесь будут у меня. Я уже определился. Все, через рыцаря немножечко будем играть. Ну так, чуточку. Так, немножечко. Тут, конечно, охотники у него лютые. Просто посмотрите, он не дает даже подышать моему персонажу.
Можно Лину закерить не через магический билд. Так, тихо, алло. Ух, хорошо. Мне на мгновение показалось, что он меня сейчас просто испепелит. Так, вот берем, отлично. Можно будет магов поставить чуть попозже. Мне людей вы выставить. Но я надеюсь, мне придут хорошие персонажи в виде нормальных рыцарей. Клевер есть. Это круто. Ну, это и все, что у меня есть. Тут эгида нереально мощная. Как ты тут стоишь, чтобы... ну, в принципе, даже если эгида тут нереально мощная, у меня рыцари со старта получают баф, поэтому мне вообще все равно. Кстати, я, наверное, клевер отдам тебе. Пусть лучше на Лину будет чаще срабатывать щиточек, нежели на кого-то другого. Главное, книжки сейчас зарабатывать. Мне минимум нужно 11 книжек. А там я просто перестроюсь дальше в какой билд. У меня будет 9 магов, 5 драконов и 4 элементалиста. Тут есть элементалист? Элементалиста тут нету огромного, значит посмотрим. 2 Лины пришло. Обалдеть. Это сильно. Это реально очень сильно. Можно будет уровень в скором времени брать. Чувствовать себя замечательно. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, тут тоже маг-дракон собирается. Надеюсь, у меня просто быстрее это выйдет. Здесь... Так, ну, короче, здесь охотник, тут, ну, короче, охотник нежить будет вдвоем у них. Я надеюсь, конечно, я этому челу собью винстрик. И буду себя чувствовать просто в полном кайфе. По крайней мере, мне бы хотелось. Ну, под 6 рыцарями, я думаю, я бы спокойно справлялся. Вот, кстати, минус моей расстановки. У него куча двоек сейчас у этого паренька. И он меня просто вынес из-за того, что у него резак массовый урон внес чистый. Есть, кстати, гриттер. Но гриттеры мне тоже надоели на самом деле. Если я буду играть через гриттеров, то это такое себе. Не знаю, я просто на гриттерах уже так наигрался. Хочется что-то новое, интересное показать, но... Короче, такое. Хочется что-то новое, свежее, интересное показать. Я немножко расстановку сейчас другую сделаю, по той лишь причине, что мне очень больно только что прилетело от этого паренька. Можно было бы магов выставить, но магов я выставлю на 7 уровне. Ну вот гриттер собрался, кстати, вот то, о чем я говорил. Против гриттера мне придется тоже собираться по-другому. Мощь гриттера заключается в том, что он со старта будет апаться очень сильно, потому что у него будет 7 уровень, больше ему не надо. Мне 6 рыцарей как бы тоже не надо. Ну, короче, билд будем строить маг-дракон. Вот пак пришел, вот рыцарь пришел. Ну, кстати, а кто будет сильнее? Луна? Да нет, Луна будет слабой. Не буду Луну собирать. Мне бы пару двоек апнулось, было бы вообще шикарно. Что-то, знаете, в последнее время я стал вот такую расстановку делать, чтобы все в линию становились. Что-то как-то они странно иногда начинают перепрыгивать, и меня это немножечко угнетает. Может быть, ранее Лина в тройку соберется. В принципе, если даже я буду против гриттера, то я смогу перестроиться. Если повезет, конечно. Ну, пара двоек будет, я тогда собью ему винстрик. Если пара двоек будет. Но пара двоек, судя по всему, не намечается у меня. Ну, что ж. Отталкиваемся от того, что имеем. Обалденные предметы упали, я не спорю даже. Либо же брать лук, получить дальность атаки плюс 200. Короче. Ладно, этот предмет тоже неплохой будет. Тут предмет реально будет неплохой. Как-то так еще расстановку сделать. Надо было немножко по-другому сделать. Будет классно, если ранее мне Джекира там придет. Вот такие вот персонажи. Это будет круто.
У меня тут лондруид огромный. В двойку лондруид, как ему зарешал, да? Какой танк огромный получился. Кстати, я мог уже пул рыцаря выставить, если бы... Если бы... Ну ладно. Не эти рыцари мне нужны. На 8 уровне я, наверное, подролюсь немножко. Хотя у меня, в принципе, не так все очень плохо, чтобы подролиться. Хотя не знаю, может, и мне реально все плохо. Но тут чел через Муэрту играет. Очень тяжело будет. Мне нужны маги дракона. Тут Разор уже в двоечку пришел у чувака. Но ему хорошо в том, что на 6 уровне ролится. Из-за этого у него такой огромный стол. У меня что такой огромный стол из-за того, что у меня нету этого уровня. Ну, в идеале, если бы мне Джакира пришел. Приходит Джакира со старта, у меня проблемы многие пропадают. Но лучше всего, чтобы мне котел еще пришел. Так, сбили винстрик чуваку, отлично. Ну как отлично, для меня это не очень хорошая новость, что ему сбили винстрик. Вайпера скипаем. 5 книжек у меня есть, в принципе, окей. Ладно, этот клевер я уже скипнул. Не особо он нужен, хп плюс 300 не надо. Мана плюс 40, отлично, тебе закинем. Вайпер в двойку. И хочу ли я драконов поставить? На самом деле, я думаю, лучше дракона поставить уже. Драконы, маги, хотя у меня есть 4 рыцаря, тоже неплохо будет. Хотя без толку мне эти 4 рыцаря. Просто волк только что перевоплощался, Лина туда кастанула и в могилу себе кастанула. Неплохо. О, сбили ему винстрик. Охотники сбили мертвецу винстрик. Понял. Вот это вот там у них баталия, да? Не то, что я со своими детским лепетом. Вот это там битва. Не знаю, 9 лучше взять, наверное. Или паролец. Панду пока поставлю. Может, панда придет. Хотя как придет, наверное, так и уйдет. Больно. Да ну выноси хоть кого-то, алло. Чё так слабо? Уже минус 9, боже, не, надо ролиться. Шесть людей поставлю. Так, тебя скипну. Обалдеть, как же меня больно выносили только что. Молот. Зачем он мне? Ну ладно, в принципе. Лучше все равно нету. Персик-то убрали по каким-то неизведанным причинам. Имбалансный предмет был, наверное. На самом деле это такой бред. Скипнуть персик. Зачем? Зачем было убирать персик? Вот реально, я не понимаю. Он уже не такой лютый предмет был, чтобы его скипать. В чем особенность, в чем прикол? Объяснит мне кто-то? Необъяснимо, но факт. Так, благодать России есть отхилы. Что я хочу больше? На самом деле и тот предмет очень сильный. Но я возьму цепочку, наверное. Хотя, может, отхил. Хотя цепочка лучше. Цепочка просто как-то надежнее. И 2 дебафа вот так вот сверху. Если бы мне волшебное зеркало упало, то было бы вообще идеально. Боги немножко собираются уже. Мне бы 9 уровень взять. И 6 магов. Может 6 магов лучше? Я, наверное, 6 магов все-таки выставлю. Конечно, это прикольно. Но 6 магов, мне кажется, будет сейчас намного эффективнее для меня. У меня есть впечатление реально, что 6 магов для меня будет намного эффективнее, нежели другие какие-то ребятки. Ну, сейчас посмотрим, как бы. Гадалки не ходи. Но мы тут будем рядышком.
Так, ну это бог-орк, я так понимаю. Так, ну, в принципе, пока нормально. Нужен уровень только. Ну это просто самые слабые приходят мне с самого низа. Тут, ух ты, ё! Что там за... Дракон-бог, плюс у него, посмотрите, какие тут шмотки. Он меня вынесет. Обалдеть. У меня проблема. А где, кстати... А, блин. Ты же я ману немножко не забрал у того персонажа. У меня 9 книжек. Мне, в принципе, надо чуть-чуть. Фул зверь пришел. Проблема. Хотя бы чуть-чуть вынести стол. Блин, как же плохо котел закастовал. Очень все плохо. Блин, бессмертие упало. Конечно, я рад, что бессмертие мне упало, но мне этот предмет вообще не нужен. Вот ни грамма он мне не нужен. А тут нежить охотник, боже. Но я ему не собью винстрик, скорее всего. Да, я ему не собью винстрик, у него очень сильно все там. У него маска уже 5-го тира пришла. А мне бессмертие. Я, конечно, рад, что у меня сейчас бессмертие там упало, все дела. Но урон у меня просто грамм, посмотрите. Чуть-чуть мне не хватило. Если бы у меня был, наверное, Зевс, не Зевс, а Разор в двоечку. Ой, Разор был. Короче, вы поняли. Котел в двойку, может быть, тогда бы я и затащил. Может быть, тогда бы я и затащил. Но пока такая ситуация, я не тащу. Все очень плохо. Маг-дракон, посмотрите, тут уже какой. Бог еще он. О. У меня проблема. Вот маг-дракон бог, вот это вот огромная проблема. Он меня вынесет. Без шансов. Ну и все, и фул нежить собралась. Ну, боже, как же больно. Яйцом. Ну, юзаю в котла. А что еще делать? Предметы ужасные. У меня очень плохой предмет упал. Если бы мне сейчас упал предмет 5-го тира вместо бессмертия, было бы намного лучше. Но он не упал. Ну не упал, таки не упал. Давайте пробовать вытаскивать как-то так. Может получится сейчас уровень взять, там выставить. Богов чуть-чуть. Лук какой-то упал. Ну, не нужен, конечно, этот лук. Ну ладно, спасибо хоть. Не супер юзлес предмет. Как другие. Будем пробовать. Мне явно не эти предметы нужны, но хотя бы хоть это приходит. Спасибо на том. Мне бы 9 магов поставить, только каким образом, мне непонятно чуть-чуть. Пусть лучше 6 людей пока стоит вот так вот. О, варлок.
Я в Варлока поболее верю. Бог есть еще, конечно. Мне Зевса не приходит, поэтому без Зевса будет трудно. Опа, отлично. Вот это хороший предмет. Я бы сказал, даже шикарный предмет сейчас мне упал. А ему Зевс пришел. Ясно, понятно, но я его вынес хотя бы, спасибо. Это меня радует. Это меня радует. Спасибо, реально, хотя бы он пришел. Мне бы Зевса. Хочу тоже Зевса. Можно Зевса? Зевса? Пожалуйста. Пак тоже не апгрейдится. Так, есть этот маг, но я больше верю все-таки в него. Если мне приходит Джакира, тогда я 100% поменяю. Но Джакира не пришел. Джакира решил не приходить сегодня на нашу пляску. Так, будет так 8. И Огр 9 получается. Хотя если Лич придет... Мне нужен Джакира, Зевс, вот такие вот мне ребятки нужны. Тут Бог-дракон. Бог-дракон будет сильнее, чем я. В разы. Единственная наша разница это в том, что у меня есть... А что у меня есть? Какая наша разница вообще в нем? У него есть боги, у меня нет богов, все. Вот вся разница. У него есть Зевс, у меня нет Зевса. У меня есть котел с предметом 3-го тира. 5-го тира, точнее. Это плюс, да. Тут плюс, согласен. Я бы сказал, даже это огромный плюс. А может Джакира? Джакира хочу. Молитвы мои не приходят сегодня. Вот, ну, не хочет. Не хочет. Ну, спасибо, хотя бы книжка есть. На самом деле, пришел бы мне Зевс, было бы намного приятнее и удобнее играть. То есть мне бы Джакира, Зевс, и все. Здесь была бы игра идеальная для меня. Почему я так говорю, что они мне были бы очень идеальны? По той лишь причине, чтобы Зевс, я бы закинул ему вот эту шмотку, и, скорее всего, бы он весь стол противника шотал бы. Сразу. Но не стоит забывать, что там есть 9 мертвецов тоже. Вообще не стоит забывать об этом. Конечно, котел очень хорошо чистит стол, но не так идеально, как хотелось бы. Отлично, одного вынес. Лич пришел. Джакира. Джакира. Как же трудно без Джакира. Подожди, баф людей у меня есть. Да, все. Разор обратно возвращаем. Баф людей у меня есть. ЦМ-ка мне на самом деле не нужна будет. Она мне нужна чисто на мобов, чтобы я книжечки получил. Ну, кстати, сейчас посмотрим. Вот. Ну, тяжело все равно, очень тяжело. Ну, вот котел. У меня очень хорошо спасает котел. Никто другой меня так не спасает, как котел. Так, теперь тебя ставим и тебя ставим. Получаем 6 людей. Отлично. 6 людей и драконов. Прекрасно. Прекрасно. Так. Гритер. С эгидой в тройку. Мне бы 9 магов выставить. Ну да, 9 магов выставляю, и будет все очень даже хорошо. Джакира чуваку пришел. Боже, а можно мне? Можно мне? Пожалуйста. Я тоже хочу. Так, этого меня оставлю Лича, будет лучше. Ага. Кстати, тогда я тебя оставлю. Магический урон, все дела. Тяжело играть, конечно. Тяжело, не спорю. Разор в единицу это очень плохо для меня. Тут Лич уже у чувака.
Ну, им хорошо то, что у них деньги есть. В этом плане они прям реально молодцы. Деньги есть, чувствуют себя замечательно. Бабки решают, получается. Как бы классное облако, но оно не работает против гритеров, не работает против этих ребят. То есть оно мне не особо надо, это облако. Башер, Башер мне тем более не нужен. Цепочка, кстати, цепочка нужна. Цепочка нужна, ее по-любому мы берем. И надо заменить одного мага. Вместо ЦМ-ки. ЦМ-ка бесполезная выходит. И на самом деле можно вместо Разора поставить тебя. Потому что Разор пока слабоват будет. Разор пока реально слабоват будет. Мне Джакира просто не хватает люта. Чел под БКБ там. Плюнь как надо, Вайпер. Молю, плюнь как надо. Ну не в того ты плюнул. Я ж попросил по-человечески плюнуть как надо в Марсе. Кого ты плюешь? Зевс пришел, спасибо. И 1000 лет не прошло, и Зевс пришел. В него я больше верю в любом случае. Джакира, пожалуйста. Ах ты ж... Плохо. Девять магов я могу выставить, да? Не могу. Уровня не хватает. Если бы Зевс мне в двойку пришел, то я бы 100% сейчас бы Зевса закерил бы и выносил бы тут очень сильно. Это нежить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, как он меня выносит. Надо поменять местами, там только что очень неприятно мне нежить сделала. Вот так вот сделаем. Ну блин, тоже. Туда прыгать не Марси. Тут меня меняет местами тот чел. Можно Джакира? Понятно, Джакира нету. И не будет. Пока неплохо. Отлично. Одного вынес. Зевс еще один. Можно еще одного Зевса и все. Джакира. Яйцо. Яйцо надо. Блин, и монетка не упала никакая. А я не могу никого скипнуть, понимаете, сейчас? Рофл в том, что я сейчас не могу никого скипнуть. Вот только его. Ладно, все-таки я пожертвую им. Куплю яйцо. Апгрейдну. Вот так вот сделаю. И вот так вот сделаю. Сейчас надо местами будет поменять. Вот так. Слабо. Да. Там очень много магического сопротивления.
Надо бога ставить. А бог не придет, да? Ну, конечно. Если бы хоть Зевс пришел. А бог это уже слишком. Но у меня, если приходит Джакир, у меня будет 9 магов, шансы тогда у меня будут. Без 9 магов шансов у меня нет. Более чем в этом уверен. Да. Придет ко мне Джакира, будет лучше. Тут полностью чел на магическое сопротивление. А у него Джакира в двойку. Так, у Лины урон 200. Соответственно, его надо будет поменять сейчас местами, чтобы Лина в другую сторону встала. Ну, конечно, Джакира пришел, идеально. Так, на самом деле сферу хочу взять. И дебаф скинуть себя вот такой. Вот такой. Немножечко. Так, вот эти предметы тебе. Расстановку поменяем чутка. Так, как мы помним, то, что там будет юзаться цепочка. Да? Или уже попробовать найти. Еще одна цепочка. Ну, в принципе, пусть 2 цепочки лишним не будет. Надеюсь, сейчас цепочка не за... Почему? Почему Зевса? Я сейчас не понял. Но я сейчас этого не понял. Почему в Зевса опять прилетело? Опять это нежить. Но мне тупо не повезло. Пришел бы мне Джакира, мне бы повезло. Но мне просто не повезло. Джакира не пришел. За сколько тысяч раундов он просто не пришел ко мне. Ну, ладно. Может быть, если бы я закирил Лину через физический билд, было бы намного лучше. Ну, то есть, понимаете, здесь есть Муэрта, который куча магического сопротивления. И она мне просто благодаря этому и выносила. Но я думаю, если все-таки я Лину закирил бы через физбилд, было бы лучше. Но у меня идея была именно показать Зевса. Ну, чуть-чуть не хватило. Вот реально чуть-чуть. Обидно, конечно. Даже боги не пришли мне в конце. Я хотел уже поставить фул богов. Я думаю, под фул богами у меня бы Лина там просто так бы раскастовалась. Ничего бы не помогло. Но на самом деле мне просто не помогла одна вещь. Точнее, не пришла. Это обледенение. Если бы мне пришло обледенение чуть-чуть раньше, то есть вот было бы возможность у меня 9 штук поставить мага, а хотя у меня и было, наверное, возможность. Или не было. А подожди, не было у меня возможности, мне ж не пришел один персонаж, который нужен. То есть, чтобы у меня драконы работали. То есть, пришел бы мне Джакира, я бы поставил 9 магов, и у меня было бы все замечательно. А так бы у меня было бы 6 магов, 5 драконов. Ну да, просто Джакира не пришел. Ну ладно, в принципе, катка реально получилась хорошей. Очень хорошая, мне все понравилось. Вот, ну, единственное, ну, чуть-чуть рандомчик не подрешал. Чуть-чуть не подвезло. Но спасибо, хотя бы Зевса в двоечку нашел через посох. Я на самом деле думал, что откисну нереально. Ну ладно, ладно. Всем огромное спасибо за просмотр, не забудьте оставить свой лайк, комментарий, а также подписаться на мои каналы. Ссылки находятся в описании, и в комментариях я закрепил телеграм-канал, в котором у нас есть чат-комьюнити, я пишу по обновлениям этой игры, а также веду свой небольшой личный блог. И, ребят, не забудьте там подписаться, потому что я хочу достичь 1000 подписчиков в Телеграме и хочу достичь 5000 в Ютубе. Поэтому, ребят, лайк, коммент для продвижения. Всем удачи!